О, всем здорово, друзья! Настроение просто отличное. Приехал в прекраснейшее место половить на свой любимый фидер. Сейчас потихонечку начну разбивать лагерь, заготавливать дрова на ночь, потому что с костерком отдыхать лучше намного. Поднавел здесь порядочек. Отдыхающие, как обычно, нагадили здесь, покидали мусора куча. Вот. Сейчас замешиваю, значит, прикормку и иду за дровами, ребят. Что из этого получится, не знаю. Ну, надежды, планы грандиозные. Если вы со мной, давайте начнем. И погнали! Ну, по наживке, ребятки, все очень просто. Кукурузка, опарыш белый, опарыш красный, червячок. Ну и прикормку взял такую вот универсальную на фидер. Тут лещ черная, покраснеет чуть-чуть, не знаю. Будем пробовать, экспериментировать. Пахнет здорово, ребятки. Две прикормочки соединил вместе. Сейчас залью водичкой, пусть настаивается. Бобры хорошенько помогают с дровами. Гляньте, как шинканули деревце. Друзья, ну еще у меня здесь, гляньте, что есть. Вот такие вот подпаленные ногти от говяжьих ног. Я сейчас ими подзакормлю одну из точек. А вот и первая поклевочка и плотвичка подоспела, ребятки. Начало положено. Ну все, друзья, лагерь поставил, палаточку поставил. Фидерки закинул, точечку слегка закормил. Ну и что, теперь начинается официальная часть нашего мероприятия. Ловля белой рыбки на фидер. Сейчас слегка перекусит, целый день не кушал, очень есть хочется. Давайте. Гляньте, какой у меня сегодня салится, ребята. Песня просто. С лучком, с мягким хлебушком. Яички, томатики, лук, чеснок, зелень, салица. Все у нас есть. Сейчас все это мелко нарежем. Ну, в общем, сейчас все сами увидите. Ребятки, ну я скажу вам по-честному, что цель сегодняшней рыбалки — это не рыба. Поймать там целое ведро рыбки. Нет. Кайфово провести времечко, посидеть, покушать, послушать природку, насладиться тишиной, водой. Ну и приготовить вкуснейшую, ребятки, шакшуку по моему личному рецепту. Давайте посмотрим, как это будет выглядеть. Погнали! Вообще не пойму. Смотрите, видите? Радуга. Погода, песня просто. Ну точки какие-то собираются, конечно. Друзья, а готовить буду сегодня на вот такой щепнице. Открыл для себя новую тему. Не нужен ни газ, ничего. Нужны просто вот такие вот щепки. Заранее заготовил. Сейчас посмотрите, как круто. Смотрите, ребятки. Маленькая вещица, а помогает очень хорошенько. Гляньте.
Отправляем лучок в нашу сковородочку. Зашкварчал. Забросим томатики. Ребят, печка есть у меня газовая. Но на костре уже аромат открывается просто от жареного лука. Признаюсь вам честно. Теперь, друзья, отправляем сюда прекраснейшее сало. Оно соленое, поэтому с солью надо быть аккуратным. Ну и зубчик чеснока сюда же закинем. Разбиваем яички. 9 штук разбил. Одно оставил, сырое сейчас выпью. Друзья, ну пока только вот так. Плотвичка поклевывает, ждем лещаку, огромного здорового леща, блин. Плотва поклевывает, ну не успеваю, готовлю. И крючки уже 2 штуки оторвал, кто-то клюнул хороший. Ребят, ну теперь разбитые яички сюда же. Блин, ребят, немножко не успеваю и готовлю, и вроде бы клюет, колокольчики бегают туда-сюда, глядь, и весь мокрый просто, ну, кайф просто. Ребятки, а теперь зелень. Ребятки, вот она, шакшука, сальца, огуречек. Давайте за открытие летнего рыболовного сезона. Я думаю, он состоялся. Бам! Всех благ, продолжаем рыбалочку. Под шакшуку. Это песня. Кто-то клюнул. Блин, думал что-то серьезное, потому что поклевка была прям жесткая, а тут всего лишь окунь. Сейчас отпустим. Ребята, еще одна плотвица. Ну пока только вот так, вот такие пока трофейчики клюют. Ветерочек вообще подстих. Штиль на реке. Рыбка поклевывает, но не то, чтобы хотелось. Мелкая плотвичка, пушок. Мы ждем лещаку. Под прекрасную шакшуку, сало, огурчики. Блин, вообще просто класс, отдыхает. Дай бог каждому. Блин, ребята, очередную поклевочку профукал, пока любовался костерком. Но я думаю, она не последняя. Затемнело конкретно, время уже вот такое вот. Сейчас на ночь обои по 4, по 5 опариков.
переснастил свои снасти, одел свеженьких опариков, червячка. Ребят, утром обещают дождик, поэтому все убираем в багажничек, что может намокнуть. Ну все, ребятки, костерчик догорает. Фидерки я переснастил, освежил, как говорится. Вот она палаточка, сейчас будем отдыхать. Давайте, сладких снов, до завтра. Ключик сюда повешу. Отбой. Сладких снов. Ребят, я даже не знаю, что это за рыба, признаюсь вам. Это ночью кто-то клюнул, я даже не знаю, ребятки. Напишите в комментариях, что это за рыбка. Ребятки, гляньте, какая утренняя плотвичечка подоспела. Такая нормальная плотва уже. Утренний кофе на берегу реки. Еще одна плотвичка утренняя, ребятки. За форму одежды строго не судите. 8 нет еще, а уже жарко, ребятки. Разделся, принимаю солнечные ванны. Сейчас, может быть, даже водичкой обольюсь. Гляньте, какой окушок подоспел, ребят. Уже солидненький такой окунь. Сейчас я его, естественно, отпущу. Я окуней головлей не забираю никогда. Да, погодку-то вообще не угадаешь, ребят. Пошел дождик. На пару сковородочек поймал. Домой приеду. С удовольствием пожарю, скушаю. А больше и не надо, я вам так скажу. Надо ловить столько рыбы, сколько ты готов съесть. Правильно? Опа. Гляньте, какая селедочка, ребятки. Прям поклевище такая хорошая была, гляньте. Такая уже увесистая, мадам. Все, друзья, вот тебе и погода. Жара, солнце, а теперь проливной дождик. Гляньте, какой влил. Ну что, буду точно уже собираться. Вот такая вот рыбалочка у меня сегодня получилась. Первая в этом году с ночевочкой. Была палатка, костер, приготовил шакшуку. В общем, отдохнул душой и телом, ребятки. Огромное спасибо всем, кто подписан, ребят. Ставьте лайки. Всех обнял в таком вот живописном месте. Не говорю вам пока, а говорю до новых встреч. Всем хорошего лета, друзья. Пока.